Тутор, что делать, если делаешь анимацию и часть тела трясется? Это происходит, если при каком-либо движении часть тела стоит криво. Вы решаете ее поправить, но она слегка или не слегка ходуном ходит. Чтобы это исправить, выберите эту часть, нажмите «Эффекты», «Добавить эффект», раздел «Размытие». Выбираем эффект размытия движущегося объекта, стандартные настройки. Вот и все. Можете сделать размытие больше или наоборот меньше, это вам решать. Делать это надо и с помощью ползунка коррекция. Пока.